Минули ті часи, коли у широких мас слово реп викликало однозначно негативні асоціації. Тепер реп читають не тільки афроамериканці з бідних кварталів, які мають проблеми з законом, а й цілком добропорядні хлопці з Коростеня. Це гурда «Дамаск» позиціонує свою музику як кращий реп нашого міста. Старої фрази все так же ніважна, що брігатові нам завтрашні сломає Очі рибанчо або просто Саша і Паша економіст і документознавець за освітою, а по духу репери. Коли почали ходити у широких джинсах, точно не пам'ятають. Років з тринадцяти, і з тих часів хіп хоп культура стала для них рідною. Сьогодні їм по 23 роки. Вони працюють, живуть дорослим життям і все таки знаходять час, сили і бажання на творчість. Я діло по пам'є. Разниця в пощо я тіла, а ти не. Клипы выступы не только у Коростеньежи Житомирській области, а и у клубах столицы популярность в интернете. Теперь Дамаск записали и дебютный альбом. Мы находимся на студии Yellow Records. На этой студии мы писали наш альбом, который будет называться ⁇ Третья планета ⁇ Это наш первый дебютный альбом. У него будут входить 10 треков. Вот это практически все новые треки, которые еще не были слышны, ну, возможно, там около трех треков э, были выложены в интернет. Э, некоторые треки мы исполняли вживую, ну, но в массовом, так сказать, нет. В первую очередь, наше творчество – это наше видение жизни в данном случае жизни в нашем провинциальном городке, о том, как, как, здесь живут люди, как здесь живем мы, и в первую очередь то, что мы чувствуем к происходящему вокруг нас, и просто то, как мы это видим. 30 листопада хлопцы презентуватимуть свою платівку в нашем городе. Потом планируют реализовать ее через интернет и завоевать другие места. Ну, презентация нашего как бы альбома, она будет происходить в формате как бы клубного, но это будет в Доме культуры, там, где раньше была дискотека Паук, там такой как бы немного как полусценок есть, клуб, то есть люди на концертах, на хип-хоп концертах люди не должны сидеть, потому что, ну, должны поддерживать, есть такое понятие, как качать, то есть это уважение, вот, и когда нравится людям э, наше, например, там, рэп, как мы вот делаем его, они вот нам качают, ну, то есть это так объясняется. Вот, и как бы мы будем приглашать своих друзей, то есть друзья, друзей, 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 вот, и как бы проведем такую презентацию просто для нашего города, потому что это как бы наш родной город, и мы хотим тут показать, что есть люди, которые делают музыку, занимаются творчеством. свое время, когда еще вот мы были маленькими, так сказать, сравнительно, как сейчас были Школы, маленькими там. мальчиками, да, это было. Да и сейчас, если честно, по большому счету, для большинства людей это немного дико, да. Когда мы еще не занимались именно конкретно музыкой, а просто нас просто манила эта культура, и когда мы пытались как бы э, быть этой, быть частью этой культуры в нашем городе, не воспринималось это вообще никак было немного немного тяжело как бы, потому что люди смотрели Искоса, говорили что-то, но в принципе по большому счету нам было все равно, потому что нам это нравилось. Вот спустя время, когда мы уже все-таки решили заниматься музыкой серьезно, начали делать музыку, то многие из тех, кто смотрел Искоса, стали смотреть уже одобрительно, потому что они видели, что мы не просто, допустим, ходим и делаем какие-то вещи, а мы действительно занимаемся делом которое нравится нам и которое нравится другим людям. Сейчас занимаемся этим творчеством, находим время, прям тоже кто после работы, кто-то после своих дел. Как бы, конечно, сейчас немного сложно, потому что нужно уже не маленькие дети, уже взрослые ребята нужно заниматься как-то своими личными делами, там строить жизнь, думать уже там за боль, более, более такие серьезные вещи. Ну, вот, ну, все-таки я думаю, мы много этому отдали и просто так уже ну, это нельзя бросить. Створення гурту і запис альбому серйозна непроста справа, яка вимагає часу, коштів, енергії, таланту. З допомогою спонсорів, друзів і власної наполегливості, очі рибанчо записали свій альбом і зробили свій внесок в улюблену хіп-хоп культуру. А ви не забудьте 30 листопада підтримати Дамаск на презентації альбому.